Настя с ним не дружит. Вот Какой Вова был? пьяный. Когда утром? Нет, ночью вы спили пьяные были. Все прям? Да, у вас было трое. Нас было 5, блядь. И потом что Вова делал? Потом он что свалил. Потом Настя с ним не дружит. Маме сказала по телефону. Бабушке, я подслуховывал. Мама тоже не дружит? Мама... Мама с ним не по-русски говорит и больше не разговаривает. Сука! И что еще? И все, знаете, что Боба делал? Он блевал там, не по дому? Нет, он пошел спать, а Настя на него обиделась и не дружит с ним, не разговаривает. И Да? все. Прием закинченный. Прием закинченный.